Привет, с вами Кристинка Ринка. Вторая часть. Ну, горы, лесом. Холмы. Вот в лесу это какое-нибудь. Это фиолетовые цветочки. Цветание белых ромашек с вот этими красивыми цветами. Покажи красиво тут вот. Вот. Белые ромашки. И там будет больше ромашек впереди. Ну, я надеюсь, что их будет больше. Потому что я это будет, потому что... Прошу обратить внимание на время расцветки леса. Я не пойму, почему кора красная. А может даже оранжевая? Это как грибок. Но я бы хотела попросить вас... Это шумит, слышите? Какой гул. Ну, может, это и не слышно, но нам это слышно. Давайте обратим внимание на расцветку этого леса. То есть... Лиза здесь живет, вот она и все рассказывает. Да, но не в лесу, а возле леса. Ну да, возле леса. Вот в самом начале, лес был, вот, если считать цветы, то лес был весь усыпан голубыми цветами. Вот. Про лес, да, про лес. Да, это про лес, но это не про лес. Про лес. Ну вот это не про лес. Да нет, ну понимаешь, про лес ты там не объясняешь. Да. Ну да, было. Можно было понять, что это как будто небо было и над нами, и под нами. Вот там очень красивые белые цветы на деревьях. Потом лес стал усыпан желтыми цветами. Земляничка. Земляничка. Сначала лес стал фиолетовым из-за хохлаточек. Потом лес стал желтым, потому что были ветреницы европейские. Вот тут в некоторых местах остались такие. Ой, это лютики, но в общем они очень похожи на... Вот, девочки, идите вытирать ноги об корягу. Вот, смотри. В общем, это лютики, но они очень похожи на ветреницы. В общем, такого же цвета, такие же цветочки. Как земляничкой листья пахнет. другие. И потом... Вообще-то у нас чип ноги. А еще были... ноги. Еще были такие цветы, гусиный лук называется. Они такие маленькие и похожи на лук, поэтому гусиный лук. Гуси его очень любят есть. Потом еще и вместе с этим были примулы. Тоже такие желтенькие. Они еще называются первоцветами просто. И такими баранчиками, их иногда в народе называют. Но сейчас все красиво вот такими цветами. Кстати, там еще были хохлатки, но сейчас хохлатки, примулы. Примулы сейчас еще цветут, но в этом лесу нет. Впереди очень красивые цветочки. Еще есть одуванчики и землянички. Вот тут нет земляничек, а там были землянички. Ну да, были. Это яблони цветущие. Абрикос вот это. Всем пока.